Тебе телепов, кілька спальних районів посередині Дніпро Київ, місто невелике, ми зустрінемось, ми троє зранку знову ныряю. У підземні тунелі і несе мене до тебе це криклива канітеля. я бачу, ті самі чинця. І той рюкзачок, і від радості у кишені плечо. Акустические вечера в нашем городе всегда собирают много зрителей, ведь основная их задача ⁇ организация веселого и интересного досуга для молодежи. Традиционным местом их проведения было кафе ⁇ Прованс ⁇ Но поскольку погода продолжает радовать летним теплом, решено было организовать музыкальный вечер под открытым небом, на берегу моря, возле кафе ⁇ Рыбак ⁇ Послушать живую инструментальную музыку в непринужденной атмосфере собралось больше сотни людей. В основном это, конечно, молодежь. Но песни и музыка не оставили равнодушными и людей отдыхающих на пляже. Мы первый раз на этом акустическом вечере, нам очень нравится, очень весело, очень живо. Прикольная музыка, очень хорошо, очень весело. Пришли просто на море отдохнуть, а в итоге попали на концерт. Молодые музыканты с удовольствием участвуют в акустических вечерах и знают, что такие встречи в дружеском непринужденном формате очень нужны для молодежи Бердянска. Я впервые участвую на, на этом мероприятии. И, в общем, все мое свободное время я стараюсь уделять музыке. И очень здорово, что в нашем городе проводят такие мероприятия. Я лично в полном восторге от этого, потому что можно увидеть местных знаменитостей и звезд. Число участников акустических вечеров, музыкантов и певцов постоянно увеличивается и возникла необходимость в качественной музыкальной аппаратуре и профессиональных микрофонах. Потому организаторы и идейные вдохновители этого проекта Виктор Дудукалов и Александр Мухамедов подали заявку на участие в акции «Город юных талантов» которая проводится под патронатом народного депутата Александра Пономарева и при поддержке предприятий «Бердянский рай Агропромснаб» и «Бердянские жатки». Николаю Рудницкому спасибо за помощь в организации, за содействие да, с кафе на Лисках, потому что у нас была проблема и в прошлом году, и в этом с организацией на пляже. Но ну, вот получилось, слава богу. Я так понимаю, что всем нравится, и выступающим, и зрителям. Мы участвуем в конкурсе замечательном, который, надеемся, получить грант. Вот и наша единственная надежда, может быть, на какое-то оборудование, на аппаратуру, это только на франк по большому счету, потому что у нас своих денег особо нету, мы скидываемся постоянно на шнуры, на все остальное. Тут есть такая возможность. Своей музыкой, драйвом, весельем молодые исполнители создали атмосферу непринужденного общения. По достоинству оценили это и члены конкурсной комиссии акции «Город юных талантов». На таком формате первый раз, к сожалению, своему, я очень рад, потому что у нас молодежь на сегодняшний момент начала себя таким образом проецировать. Поэтому мы, конечно же, будем поддерживать такие, такие начинания. потому то, что на самом деле ребята растут только двумя руками за. Пускай лучше они э, сейчас находятся здесь, пускай они поют, пускай они э, нашу страну выводят, э, не знаю, на другой уровень. Вот а мы их поддержим. Поблагодарив ребят за их энтузиазм, творческие устремления и несекаемую энергию, член конкурсной комиссии Владимир Безверхи заверил, что их заявка будет выполнена. Потому что помогать юным талантам развиваться и расти и есть главная цель этой акции. Действительно, талантливые ребята, очень талантливые, современные добрые. Ради таких ребят, талантливых, эта акция сегодня в Бердянске и проводится. Город юных талантов. Я думаю, грант будет за вами. Ну и напоследок скажу так. В кубрике тесном всегда будет место друг другу признаться в любви. Море штормит, но кораблик ваш честно идет от земли до земли.